Ну, как известно, конечно, замок этот у нас здесь стоит уже с 9 века, да, я шучу, разумеется, вот, и в нем жила прекрасная принцесса, которую, как вы знаете, по легенде, всегда же храняет дракон, да, вот, ну и, э -э -э, как бы, современные раскопки этого озера показали, что останки дракона действительно находятся там, под водой, вот, археология поработала. Вот, и призвала нас, чтобы мы изобразили этого дракона как бы вот, ну, на льду. Естественно, вот давно уже нет ни живых, ни дракона, ни принцессы, ни того рыцаря, который ее спасал. Вот. А дракона мы решили воспроизвести и поджечь его на радость всем нашим, нашим сумчанам. Мы не первый раз берем такое участие, потому что мы делали в прошлом, позапрошлом году на ледяные скульптуры на Троицкой, да? со снегом мы тоже, в принципе, ну, не первый год работаем, просто масштабно, ну, так вот, как, как в этом году, мы работаем первый раз, да, это правда. Если для обычного человека минус 15 – это холодно, то тот, кто занимается постоянно ледяными снежными скульптурами, это нормальная температура. Холодно для нас – это минус 25, минус 30, это холодно. Любая идея, которая предлагается сумскими либо какими-то другими энтузиастами, должна быть поддерживаться. И как э -э Денег, как не в детском парке, такие идеи реализовывать, вы видите, что э, вот эта идея огненного дракона или дракона можно назвать, она будет воплощена. Я всех приглашаю сумчан э, в субботу воскресенье, в это в 17.00 э, к нам в детский парк на скажем, поджог открытие вот этого э, ну я не знаю, как его назвать правильно, там памятного знака, не памятного но правильно действие, и будет открыт каток. Я думаю, что все, кто придет в воскресенье, 17.00 в 17 детский парк, не пожалеют. Мы постараемся сделать атмосферу и подчеркну еще раз, что детский парк это. Мы стараемся сделать не только летним летней зоной отдыха, но и зимней.